Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что в ближайшее время будет происходить. Здесь какая-то поездка не получается. То есть, если хотели куда-то съездить, здесь не получится, как-то затягивается все в плане оформления документов. То есть, с поездочкой немножко не получается. Сложно, тяжело идут дела, очень много сил нужно потратить. Ну, а силы уходят на какие-то выяснения каких-то личных отношений. Так, дальше. Здесь у нас еще ситуация с мужчиной какая-то. Может быть неприятный разговор. У мужчины свои желания, у женщины свои желания, но мужчина обманывает. Обманывает в плане своей любви. Здесь больше выгода в отношениях, чем любовь, чувства, эмоции. Любовь здесь незрелая. Человек просто не умеет любить. Дальше будут какие-то действия со стороны этого мужчины, причем в ближайшее время. Но вы закроетесь от него, от этих действий. То есть